И всем привет, ребята! И сегодня я снимаю видео, как вышла новая обнова, Brookhaven RP. И нам Вольфак сделал такую обнову, она очень крутая. Ребята, просто посмотрите, сзади меня стоит новый дом. И очень классное обновление, мне кажется, будет, потому что я это еще обновление не смотрела, но надеюсь, оно очень крутое. И вот, ребята, не забудьте поставить лайки и подписаться на мой канал. И сегодня у меня в ютубе будет прямой эфир, так что не забудьте на него зайти и поставить лайки. Давайте начнем с гаража. Открываем его. Дом у нас в таких, знаете, серо-белых тонах. И просто посмотрите, какой гараж, но мне кажется, он маленький. И здесь вот такое вот какое-то странное место. Я думаю, что это секретка, но я пока не знаю никакие секретки. Я даже не знаю, где находится сейф. Ребята, посмотрите, какой просто дом. Он огромный просто. Мне так нравится он. Давайте тут, смотрите, какие картины всякие. Вот. Картины всякие. Мне нравится, в принципе. Здесь такая гостиная, здесь телевизор. Вот такой вот камин. И диванчики таких вот прям приятных тонах. Здесь лестница с полочками. Здесь кухня. Кухня мне прям нравится такая кухня, знаете, она такая большая, с таким огромным столом. Мне очень нравится, и холодильник здесь тоже очень прикольный. Как обычно холодильник, в принципе. Здесь вот есть раковина. В принципе, как во всех домах. Здесь есть такой стол огромный на 6 человек. Мне кажется, что это прям для семьи такой дом, прям большой. И здесь вот ванная вот такая. Здесь, ванна обычная. Вот здесь туалет. Вот раковина, зеркало тоже с подсветкой. И вот терраса. С террасы потом. Давайте поднимемся на второй этаж. Лестница тоже очень прикольная. И здесь вот такой вот коридорчик. Прям очень классно. Давайте начнем с этой комнаты. Эта комната вот такая вот, здесь картина мне очень нравится. И вот кровать, тумбочка. Дальше, здесь вот такая вот комната, это ванная. Здесь она очень прикольная, но душ мне очень нравится, потому что стоишь, очень красиво прям. И туалет здесь тоже очень классный. Так, давайте теперь с этой комнаты. Эта комната вот такой двухэтажной такой кроватью и с вот таким вот креслом. И картина тоже. Мне очень нравятся эти картины просто. Здесь самая огромная комната. Здесь вот кровать. Вот это вот тумбочка. Или что это? Картины. Еще картины. И здесь ванна. Это просто шедевр. Здесь есть вот такая вот картина. Вот. Раковина. Вот еще один душ. Здесь он, мне кажется, поменьше чуть-чуть. Здесь вот вешалки, вот одежда висит. Я не знаю, где сейф, конечно, но мне очень прям вот это вот белая, видите, кнопочка. Что это такое? Это, может, лампочка? И здесь есть вот такое вот зеркало. Вот. Я думаю, что это зеркало. И здесь такой вот унитаз. В принципе, я вам показала весь дом. И давайте с улицы. Начнем на улице. Мы еще не смотрели ничего.